2006 году желанием всех владельцев квартир, практически всех владельцев, мы создали ОСББ, зарегистрировали его и начали, начали проводить какую-то деятельность и борьбу уже тогда, с 2006 года, с товариством РАДА. Товариство Рада э, не исполняло своих обязанностей с самого начала эксплуатации. Вот э, в таком состоянии нам оставили сейчас дом. Они выставляют счета, не будучи тут физически людям на год вперед. Там оказалось, что они у людей по меньшим заниженным тарифам просят уплатить за ВРЗ, э, за лыпы и на год вперед. Но вдруг кто-то уплатит, извините, и вдруг люди не разберутся, уплатят и таким образом деньги придут. Ничего не делающие организации. Просто э, супер иметь деньги, ничего не делая в том. Вам э, пришла квитанция? Платежка пришла, пришла. Пл пришла платежка от товариства Рады. С э, ноября месяца по сегодняшний день. По сегодняшний день. Интересно, за, за что? что? Если они не обслуживают, Письменно уведомил, заранее, мало того, до Голобостов. А квитанцию бросают в ящик. Ну, да, бросают и квитанцию. И непонятно, что творят. Вот просто непонятно. Приветствую, меня зовут Вадим Анатольевич Колкольников. Я адвокат, веду УСББ 13 квартал на Ахматовой 13. Дом на Ахматовой 13 был построен еще в 2003 году. И с момента постройки, в самом, в самом начале, дом был передан от застройщика корпорации «Поздняки живут» своей, скажем так, дочерней, в кавычках, организации ООО «Рада». Само собой, в 2003 году никто из собственников эту «Раду» не выбирал. То есть, фактически, ну, было, были жильцы поставлены перед фактом, что вас будут обслуживать вот эта вот организация. В конце октября 2014 года УСББ берет у себя на баланс. Протокол с соответствующим письмом был отослан на ООО Никаких возражений с их стороны не поступало. Соответственно, с ноября 2014 года жильцы оплачивают услуги на счет ОСББ. С, с ноября 2014 года Рада в доме не появляется. Тем не менее, Рада вот на сегодняшний момент считает, что она еще оказывает услуги. ОСББ получает оплаты за жилищно-коммунальные услуги, оно рассчитывается с теми же самыми монополистами, да, оно пытается в меру силы возможностей проводить ремонт дома. Но тем не менее Рада сейчас заваливает Дальницкий районный суд, заваливает сейчас исками с требованием к жильцам оплачивать, как они, как они считают, им задолженность то вРАДА не предоставляет никаких документов, абсолютно никаких. Со стороны ОСББ я предоставляю э, все, все то, что подтверждает э, оказание услуг, да, оказание оплат да, за услуги и так далее и тому подобное. Суды, суд, судьи на это э, ну, смотрят, скажем так, сквозь пальцы. 23. Александр Ефремов, член управления ОСББ Расскажите, пожалуйста, чему вы решили створить ОСБП? В первую очередь посмотрели на соседние дома, где живут знакомые, и удивились достаточно низким тарифом, которые почти в два раза ниже, чем у нас после чего создали инициативную группу, начали изучать наш дом и выяснились ужасающие факты о нашем доме в плане пожарной безопасности. По просьбам к управляющей компании устранить недостатки, недоделки строительной компании получили отказ. Соответственно, это сподвигло нас создать ОСББ для того, чтобы сделать наш дом безопасным. Абсолютно никакой помощи, естественно, от обслуживающей компании не было. Были даже, скажем, и диверсии, начиная там от того, что обрывали информационные объявления. Вообще всяческое давление осуществлялось и на членов инициативной группы, и в ходе создания ОСББ все время были попытки дискредитации. То есть мы с этим сталкиваемся до сих пор. На следующем этапе нам удалось создать ОСББ, после чего на полном собрании жильцов было принято решение о приеме дома на баланс. И вот после этого началось самое интересное, потому что никто не думал нам передавать дом на баланс в нарушении всех законодательных норм, после чего мы, естественно, подали в суд на ЖЭК и это компания сервис Service Plus. И мы сейчас выиграли суд первой инстанции по передаче дома на баланс, после чего Service Plus подал апелляцию параллельно. Сервис Плюс не прекращает попытки закрыть наш, объединение. Наш, наше объединение и, по сути, сейчас идет второй еще иск по аннулированию ОСББ, причем аргументация Сервис Плюс все время меняется дополнительные какие-то еще зацепки по абсолютно формальным поводам для того, чтобы попытаться аннулировать ОСБП хоть каким-то способом. Путем всяческих юридических лазеек и казуистики нам до сих пор уже почти год не дают, по сути, управление домом. В первую очередь, что мы выяснили, это отсутствует в нашем доме система дымоудаления аварийного. Это шахты вентиляционные противопожарные, которые должны быть подключены, и вообще система пожарного дымоудаления должна быть. Она отключена. То есть в случае пожара дымоудаления в доме отсутствует, идет задымление. Также отсутствуют аварийные второй выезд из паркинга. Сейчас порядка 90 машин мест есть, практически все они заняты, и в случае пожара это тоже приведет к фатальным последствиям. Также сдается тех этаж, это 25 этаж у нас, сдается в аренду. Сдается в аренду да, там сделана перепланировка, и без согласия жильцов, собственников квартиры нежилых помещений самостоятельно. В помещения общего пользования сдаются в аренду и и люди получают от этого прибыль. Также очень важно сказать, что по сути сейчас есть достаточно большой фонд нежилой в доме, который, с которого Вся оплата услуг идет ЖЕКу. хотя фактически средства, которые платят жильцы, их хватает на содержание дома, и они полностью покрывают содержание дома. По сути, все остальное идет в карман ЖЭКу и застройщику, и это основная причина, почему они продолжают цепляться за дом. То есть, если бы здесь была только жилая часть, им бы не было никакой, никакой мотивации сопротивляться так сильно и вкладывать средства. Власне, історія досить тривала. Я особисто підписав інвестиційний договір ще у 2010 році, коли тільки почали будувати цей будинок. І з цих пір ми вже почали фактично створювати передумову для, для заснування ОСББ. Тобто збиралися з сусідами майбутніми, збирали інформацію про мешканців будинку. Ну і власне в нас було велике бажання. Після того, як будинок буде готовий і зданий державній комісії, взяти одразу його в експлуатацію силами власного ОСББ, але не так сталося, як гадалося. Фактично, забудовник мав інші плани і через певну колізію законодавчу, яка не дозволяла нам в певний момент створити ОСББ, через те, що в законі написано, що ОСББ створюється власниками. Власність виникає в момент її державної реєстрації, тобто отримання свідоцтва про власність. Ось і в нас на той момент, коли будинок здавався, не було документів власності, ми не мали змоги створити ОСББ. Він фактично власним приказом передав будинок в експлуатації такому собі товариству з обм'яженою відповідальністю Компас, який експлуатує ось в цьому мікрорайоні майже всі будинки. Ми, звичайно, не були цим задоволені, і власне після того, як отримали документи про власність, створили ОСББ. Це було ще в 2013 році. І майже рік боролися з цим ТОВ-КОМПАС за те, що ми маємо право, згідно закону і заснувавши ОСББ, власно експлуатувати будинок власними силами. На щастя, нам це вдалося після дуже довгих спорів і бесід з цією експлуатуючою компанією. І з жовтня 2014 року ми повністю отримали будинок в свої руки, тобто на баланс ОСББ. І власними силами експлуатуємо будинок. Ну на сьогодні це вже трошки більше ніж півроку. блокируя передачу документации, ЖЭК не дает нам совершать никакие другие действия. Здесь была бы очень полезна помощь со стороны Киевской государственной администрации по, скажем так, стимулированию государственных компаний как можно быстрее заключить договора с нами, передать нам нужную документацию, три экземпляра которых хранятся в соответствующих государственных органах. И также очень важна нам информационная поддержка потому что ЖЭК ведет агитацию среди жителей, естественно, манипулируя всеми возможными способами, перекручивая факты и так далее. И главное для нас это, конечно, поддержка наших жильцов, то есть в этом плане информирование какое-то, это было очень полезно со стороны государственной администрации. Я хотел бы вернуться до наших законодателей С Тим, щоб звернути увагу на той момент, що в законодавстві українському є проблема з тим, що фактично дуже важко мешканцям, навіть тим, які повністю е, згодні з, з тим, що ОСББ це найкраща форма експлуатації будинку, і вже домовились всі зі своїми сусідами і готові створити ОСББ, але сьогодні фактично неможливо створити ОСББ і прийняти будинок. В експлуатацію і на баланс одразу після забудовника. Тобто виникає завжди проблема першої експлуатуючої компанії, яка є ну, там, в різних будинках по-різному, чи комунальним джеком, чи якимсь комерційним джеком, які, яка отримує будинок на баланс після забудовника, і потім починається боротьба. Так ось, власне, для того, щоб. Цього не виникало для того, щоб у людей була мотивація і можливість створити ОСББ і одразу після забудовника експлуатувати свій будинок потрібно внесення певних законодавчих змін. На мій погляд, вони могли б полягати в тому, що ОСББ могли б створювати не тільки власники, тобто люди, в яких вже є документи про власність, бо на жаль, українська бюрократія. Затримує цей процес і документи про власність виникають там на півроку, десь пізні після того як будинок зданий через певну бюрократію, адже інвестори, які там 100% проінвестували свої квартири, і вони точно знають, що вони стануть власниками згодом. і можливо надати їм можливість. Створювати ОСББ і потім підтвердити ну, власне, своє право власності документами пізніше. Для того, щоб не виникала ця проблема першої експлуатуючої компанії, в якої потім мешканці всіми правдами і неправдами намагаються забрати будинок. Ми б, звісно, дуже хотіли, щоб нас Город, Мы организация, которая хотим держать в порядке свой дом, свою хату, как и свою родину. А начинается она с нашего дома.